7 градусов мороза сейчас, времени около 12 часов. И сегодня будет первая зимняя рыбалка 2020-2021. Сегодня я первый раз выйду на лед. Вроде бы как он ничего, такой нормальный. Попробую сегодня половить на мормышку, но может быть не только на мормышку. И сейчас мы посмотрим, будет ли клевать рыба на этом водоеме. Вон, как видите, там уже сидят рыбаки на льду и что-то, наверное, ловят. Сейчас мы с вами тоже пойдем искать свое счастье. Там даже вон с палаткой кто-то сидит. Осенью я примерно вот в этом месте кидал, ну, естественно, вот с этой каменной гряды, и неплохо половил здесь окуней. Сейчас я попробую, вот здесь вот вроде есть вокруг меня луночки. Кто-то здесь пытался уже ловить. Сейчас и я попытаюсь здесь что-то поймать. Сейчас просверлю луночку. Ну и будем пробовать. Ножи уже чуть-чуть подржавели, хотя я их протирал. Ну, сейчас посмотрим, как они будут пилить лед. Бур я выдвигать не буду, только ручку вот сейчас сделаю и все. Я думаю, что лед еще тонкий, поэтому выдвигать бур не придется. Ну что, луночки две пробурил кое-как, что-то ножи какие-то не очень. Сейчас поставлю мормышку. Раз. И вот два на моей удочке. Мормышки. Ну и моя приспособа, которую я изобрел, нескромно скажу, в том году. Сейчас посмотрим, что из этого получится. Глубина здесь 1,2 м, я так полагаю. Еще, ребятки, у меня небольшая проблема. Я забыл с собой черпалку, чтобы шугу доставать. Но я думаю, ничего страшного. Сегодня мороз не такой уж сильный. Как-нибудь, я думаю, справлюсь. Ага, вот и вся глубина. Я думал, здесь 1,2 м. Ловить я начну с мотыля. Она же малинка. Есть у меня с собой также мормыш. Есть и опарыш. Но только что поговорил с рыбачком с одним, который часто, я так понял, здесь бывает. Он сказал, что в основном ловит на мотыля. Ну и начнем с него тогда. Первый заброс. Зимняя рыбалка 2020-2021. На мормышку. Но ловить рыбка большая-пребольшая. Здесь у нас есть окунь, есть судак, плотва, лещ. Ну, в общем, все есть. Ёрш. Сейчас немного здесь половлю. Если поклевок не будет, ну пойдем дальше. Осенью, когда я ловил, окунь здесь гонял малька. А сейчас неизвестно, есть ли здесь малек, ну и соответственно, есть ли здесь окунь. Давайте попробуем на стоячку. Иногда так бывает, что не клюет на проводки ни на какие, а на стоячку начинают клевать. Сейчас посмотрим. Шугу придется вытаскивать руками. Не такая уж леденющая вода, но вообще холодная. Ладно. Даже полотенце еще не взял с собой. Штаны вытрю. Вроде вода здесь чистая. Сейчас посмотрим, что у нас тут. Еще помельче. Ну, сантиметров на 5-10. Это, конечно, не критично, но... Странно, здесь много лунок. Значит, кто-то здесь был. Но давайте судить логически. На льду нету ни прикормки, никаких следов, что кто-то долго здесь сидел. Возможно, кто-то попробовал и свалил. Так, ну что, помониторив ситуацию, рыбаки сидят вон там, вон там, вон там, вон там. Как-то они там, то ли бровочка, то ли что-то там имеется. Ну и что? Надо и нам, наверное, выдвигаться туда. Сейчас пойдем. Есть вот такие вот, как их назвать, не знаю, проталины, что ли. Но лед уже достаточно толстый.
Пойду оббурю мужиков. Ага, вон один уже сваливает куда-то. Что-то плохо бурит, ребятки, совсем. Но когда давлю, вроде бы нормально. Сильно причем приходится давить. А так что-то плохо. Фу, что-то 2 лунки просверлил и уже употел. О, лед-то, слушайте, но уже сантиметров, наверное, 15, если не больше. Ну что, пробуем на новом месте. Просверлил 2 луночки кое-как. Что-то как-то плохо ножи бурят. Они у меня ступенчатые. То ли затупились они, но вроде на вид так острые. То ли надо полукруглые. Напишите, пожалуйста, ребят, кто разбирается в этом деле. Вот здесь глубина-то хорошая. Напишите в комментариях, какими лучше первый лед бурить. Лед-то по составу разный. Может быть, надо полукруглыми сейчас ножами пользоваться. Вот, ребятки, у меня есть мешочек мормыша. Давайте попробую сейчас немного закормлю одну луночку мормыша. Все равно куда мне его девать-то? О, какие красавчики. Много кидать не буду, так чуть-чуть. Что-то маловато, мне кажется. Надо еще. О, там раз. Пойду у соседа спрошу, клюет у него что-нибудь или нет. Добрый день. Ну что, клюет? Нет? Нет? У меня тоже нифига. А? А в камере что показывает? Да нету ничего. Нету ничего, да? Мужик вот 4 штуки поймал. Чего? Окунь? Да. А на что? А я не спрашивал. Не спрашивал, да? Он говорит, в 11 часов пришел. Ну сейчас, может, либо придет, либо подойдет, либо начнет клевать. Ребята, есть! Я пошел бурить лунку, поговорил с соседом, он говорит, ни хрена не клюет. Вон он пошел, вон туда. И представляете, прихожу, у меня, ох ты, смотрите-ка, а у меня поклевка. На стоячку взял. Вот на такую мормышечку взял. Ладно, что, давайте его отпустим. Что его брать-то? Маленький он. Был бы покрупнее, может, и взял бы. Поджарил бы. А так давайте отпустим. Иди. У меня почему-то часто так, что вот на проводке на мои не клюет, то ли проводки не такие делаю, уж не знаю. Часто у меня все-таки на стоячку больше клюет. Первая зимняя рыбалка и первый неплохой окунь на озере Шарташ. Зараза, обманывает меня. О, смотрите, смотрите. Есть! Вот он. Не буду загадывать, крупный, не крупный. Вот он, засранец маленький. И вот она, ребятки, поклевка. И вот еще один окунь. Наверное. Вот он. Итак, передвинул я весь свой шмурдяк сюда. Давайте будем еще пытаться ловить. Срочно, пока клюет. Неужели мне повезло? Потому что на этом озере, на Шарташе, вообще рыба непредсказуемая, ловить ее здесь крайне тяжело. Она может клевать, может не клевать, может сначала клевать, потом не клевать, а может и вообще не клевать. У меня были здесь рыбалки, что я вообще здесь ничего не ловил. Видите, сегодня мне, я считаю, что просто повезло. Мой монтаж
Но видите, на верхний крючок почему-то не клюет. Надо, кстати, попробовать на него тоже подсадить мотылька. Есть. В этот раз она меня не обманула. Вот он, красавчик. Есть, наконец-то. О, вот они, малыши. Ладушки, ребятки, что-то пока больше не клюет. Давайте-ка бахнем чая. Обмоем, так сказать, первых окушат. Ваше здоровье. Переехал я на новую лунку, на которой я еще не рыбачил. Сейчас посмотрим, есть ли кто-нибудь здесь. Метель ужасная, ветер сильный. Ну, сейчас попробую, продолжу. О, опять проделал. Это мелочь, походу. Есть. В этот раз она меня не обманула. Вот он, красавчик. Да что такое? Есть, наконец-то. О, вот они, малыши. Мозги мне чирикают, блин. Да, ребятки, что-то ветрище раздуло вообще конкретно. Да, без половника-то хреновато. Так, попробую сейчас лунку, в которую закормил мормышем. Есть, ребятки, и здесь есть рыба. Смотрите-ка, в каждой лунке, а? Вот так вот. Ох ты, и хорошенький, смотрите-ка, покрупнее, чем там. Оп, и ушел. Молодец сам. Слушайте, а мотыль почти целый. Ну, давайте попробую еще раз, прям на него же. Так. От берега отошел не так далеко. У самого берега вот не было, видите, поклевок, а здесь есть. А тот вот мужичок не дождался, ушел. Перевязался. Ужасно. Ветер сильный. И сейчас попробую продолжить. Руки замерзли уже достаточно сильно. Перчатки те намокли, пришлось их снять, так как шугу доставал руками. В общем, руки отмерзли. Оба, сход. Блин, сразу была поклевка. И сошел. Зараза. Вот он. Попался, дружочек. Попался. О. Так и знал, что мелочь. Кому
интересно, как сделать вот такую штучку, у меня есть на канале. Ссылку оставлю. Писали там в комментариях, что типа мешает игре. Ничего не мешает, все прекрасно клюет. Ну, если вам мешает, можете не пользоваться. Я ж не настаиваю. Воу! Блин! Ай! Ай, весь мотыль уплыл, блин! Ой, зараза! Все, ребятки, хана. Весь мотыль кирдык. Ну ладно. Давайте попробуем на опарыша. Вижу, что на камере что-то там произошло. Сейчас попробую поправить. Все, ребятки, руки замерзли вообще окончательно. Ну ладно, попробуем еще порыбачим. Одел 2 опарыша. Мотыль, представляете, прям в лунку. Ну вы все сами видели. Как так получилось, не знаю. Весь мотыль, короче, ушел в лунку. Ну, бывает. Правда, со мной такого еще не бывало. Сейчас случилось. Каким-то образом. Давайте попробуем. Может быть, еще что-нибудь словим. О, смотрите, сразу клюет на опарыша. И хорошее, по-моему, что-то. Прям сразу нападение взял. О, смотрите, даже крупнячок. Все, руки отмерзли окончательно. Да откроешь ты пасть свою. О, все. Достал. Иди. Вот такая у меня баночка, я ее уже показывал, классная. Но только вот с замерзшими руками, конечно, проблематично что-либо с нее выдавить. Сейчас попробую. О, один есть. О, выдавил. Раскормил лунку мотылем. Ну, видите, на опарыш клюет. Все, 3 штучки одел. Да фиг его знает. Что-то я не понял. О, да, клюет. О-о-о-о. Есть. Вот он, красавчик. Были покрупнее. Сейчас попробую на замерзшего опарыша. Интересно, будет клевать? Нет, я его со льда подобрал. Посмотрим сейчас, клюнет, нет. Вообще, ребятки, ветер ужасный, разгулялся. Просто жесть. Наверное, сейчас буду уже заканчивать. Не сказать, чтобы меня это сильно напрягало, но что-то как-то... О, смотрите-ка, сразу прям. Смотрите, есть. Что-то хорошее в этот раз. Да. Ух ты, ничего себе. Вот это что-то уже хорошее, ребята. Тихо. Может быть, даже это не окунь, а судак. Ничего себе. Воу. Воу, ребята. Смотрите-ка. Во. Ай, какая прелесть.
непонятно, ветер это или что-то долбит. Наверное, ветер. А вот это уже не ветер. Есть. Ну, да нет, ну, крупный. О, ну хороший. Не крупный, но хороший. Есть. Ну, проводочку взял. И мы таких не берем. Вон мои вещи. Подойдем, и, как видите, никого нету. Вот вам круговая панорама, никого нету. Нет, все, ребятушки, больше не клюет. Надеюсь, вам эта рыбалка понравилась. Или клюет. Сейчас непонятно, что это было. Надеюсь, вам эта рыбалка понравилась. Это первая моя зимняя рыбалка сезона 2020-2021. Поймал я нормально окушков. Ну сколько? Ну штук 10, наверное, поймал. Включая вот этого крупного красавца, которого я заберу с собой. Ставьте лайки, кому понравилась рыбалка, ставьте дизлайки, кому не понравилось, подписывайтесь на канал. Я с вами надолго не прощаюсь. Всем пока!